Перед нами блесна Spinex в исполнении b Ну или колебалка, или стучащая. Колебалка стучащая. Шумовая блесна еще называют. Вот здесь у нас две полноценные блесны, которые соединены вместе. Вес данной модели. 14 грамм. То есть у блесны своеобразная игра. Видим, что здесь у нас нижней блесне есть штамповка, которая позволяет этим двум половинкам не слипаться в воде и качественно выполнять свою работу, то есть создавать дополнительный шум. Вот. Можете отсоединить эту блесну, и у вас получится одна блесна весом 7 грамм, когда вы их разъедините. Зачастую это тоже имеет свой положительный момент. Вы можете использовать с этой блесной на меньшей глубине получается две блесны, одна серебряная, одна медная. Ну, у спинокса много таких комбинаций. То есть это может быть как серебро и медь, так и золото и медь, так и серебро золото. Народные блесны. Дешевле, наверное, вариантов не найдете. Относиться к этому как к расходному материалу. То есть соотношение цена-качества на высоте.